Сотни ярких звезд светились на небе, а луна, лениво выглядывая из-под туч, освещала спящий городок. По дороге редко проезжали машины, заворачивая за следующим поворотом или останавливаясь прямо около тротуара, гася все огни. Впрочем, это мало интересует меня. Дощавого 25-летнего социофоба, который целыми днями сидит дома и лишь изредка выходит из затхлой квартиры, то родственники умудряются уговорить меня покинуть свою обитель, то продукты кончаются в холодильнике, то опять бабки устраивают скандалы под моим злосчастным окном. К слову про мое окно. Расположена эта полусгнившая деревянная рамка со стеклом напротив моей кровати на расстоянии около полуметра. Если кто-то прошмыгнет мимо нее, то соответственно тень этого кто-то пронесется прямо над моей постелью, изрядно меня испугнув. Забыл упомянуть, живу я на первом этаже, а посему, думаю, не стоит удивляться, что перед моим окном есть некая защита от воров. Железная преграда, проживевшая в некоторых местах, покрытая засохшей, отваливающейся белой краской. Что ж, основные детали я вам описал, а теперь стоит рассказать про то, от чего кровь стынет в жилах. Началось это в прошлом месяце. У меня внезапно появилась бессонница. Я ходил к многим врачам своего города, тратя последние деньги на лекарства, снотворные, сложно выговариваемые названия всяких препаратов, и даже якобы волшебные ароматные травы, из которых, если сделать настойку, то сон моментально охватит разум. Ничего из этого не работало. Заснуть удавалось под утро, часов в 4. До этого я просто пялился в окно своей постели, стараясь сосчитать количество звезд. Насчитал, кстати, я 30 светящихся небесных тел. По крайней мере, это то количество, которое мне позволило развидеть окно. В общем, я смирился с этим недугом и перестал предпринимать попытки избавиться от него. К тому же, что в этом такого? Я все равно не работаю, девушки нет, питомцев тоже. Ем мало, ничем не увлекаюсь. Интересует меня только мой компьютер, где я зависаю либо в играх, либо в социальных сетях. Казалось бы, бессонница, да и все. И к чему вообще эти описания, которые так сильно захламляют память? Честно скажу, не знаю. Почему-то мне кажется, что описывая все это, мне станет несравнимо легче. К слову, недели 2 назад, если не раньше, у меня появилась еще одна проблема, а именно он, просто он. Теперь начинается то, о чем я говорил пару минут назад, то, от чего кровь стынет в жилах. Появляется он каждую ночь ровно в час. Именно появляется, и я не слышу перед его приходом ни шагов, ни шорохов, ни шумов и прочие выдающие приближение кого-либо звуки. Его появление выдает только 2 вещи: тяжелое хриплое дыхание и стук по стеклу. Его костлявый палец не спеша наносит слабые удары по моему дряхлому окну, издавая этот сводящий с ума звук. Лица его обычно не видно, капюшон скрывает очертания, а тусклый свет уличного фонаря дает только понять, что он непрозрачный и в самом деле стоит там, перед моим окном. Первое его появление вызвало во мне бурю эмоций. Сперва я был в шоке и не знал, как поступить. Затем я захотел прогнать его, выйдя на улицу и научив манерам. И знаете, почему я этого не сделал? Просто потому, что через секунду наступила самая главная эмоция – страх. Я вжался в постель, глядя на ночного гостя, и казалось, что мое сердце стучало только тогда, когда стучал он, создавая некий зловещий дуэт. Я боялся шевельнуть хоть пальцем и просто молча наблюдал, как его длинный палец с неестественными изгибами бил по окну. На стекле, где приблизительно было его лицо, появилась прозрачная паровая пленка. Подсознательно мне казалось, что он пристально за мной наблюдает и знает, что я напуган. На следующую ночь луна светила особенно ярко, и когда он снова появился, то я смог уловить примерные очертания его лица, жуткая и леденящая кровь улыбка до ушей, обнажающая ряд острых и желтых зубов, глаза, смотрящие тебя прямо в душу в самом плохом смысле этого слова, маленькие бусинки в таких же маленьких глазницах, смотрели на меня немигающим взглядом. За все время, которое он на меня глазел, ни одно глазное яблоко не шевельнулось. Это лицо мне запомнилось на очень долгое время. Даже сейчас, когда я пишу эти строки, мне кажется, что если я прислушаюсь, то смогу услышать этот стук снова, а вместе с ним и тяжелое хриплое дыхание. А если взгляну в окно, то увижу это существо снова. Только в этот раз он будет не за стеклом в рамке, а в отражении, за моей спиной. Эта тварь навещала меня в течение недели. Мне было жутко страшно каждый раз, когда она приходила ко мне. На 3-ю ночь я отвернулся от окна и с замиранием сердца начал слушать, как гость снова стучал. Стуки были интенсивнее и агрессивнее, словно он разозлился от того, что я больше на него не смотрю. Я не продержался
продолжался и 10 минут. Страх сделал свое. Я повернулся к окну и, стараясь не задевать взглядом лицо существа, осматривал рамку окна. Как я заснул, припомнить не могу. Воспоминания сбились в кучу, отчего я не помню почти ни одну из концовок ночей, проведенных лицом к лицу с моим ночным гостем, а не спиной к нему. Объяснить я это не могу. Да и зачем? Все и так предельно ясно. К тому же, уже где-то на 5-ю ночь понял, что он хочет, чтобы я на него смотрел и наблюдал, как его костлявый палец стучал по моему окну, издавая этот противный звук. И вот очередная бессонная ночь. Время было 1:00 ночи. Я решительно настроился объявить бойкот этому ночному гостю, который каждую ночь заставляет меня вжиматься в постель и молиться, чтобы это все закончилось. Укутавшись в одеяло, я повернулся лицом к стене и принялся дожидаться его прихода. И вот раздался первый стук. Тихий, словно намекающий, мол, я пришел, поворачивайся. Затем раздался еще один, более агрессивный. «Гневаешься, да?» — спросил я его в мыслях. В ответ мне прилетел громкий стук. К слову, как только звуки начали раздаваться, я заметил, что в моей спальне начало странно попахивать гнилью, словно что-то лежало на одном месте несколько дней и превратилось в скукоженную бесформенную массу, издающую этот тошнотворный аромат. Стуки же отдавались гулким эхом в моей голове, отскакивая от разума и возвращаясь словно мячик, заставляя меня дергаться, сглатывать комы, застрявшие в горле. Я боялся, что стекло не выдержит ударов, и хотел уже было дать слабину и повернуться к окну, но мышцы, словно овладев собственным разумом, не слушались меня, а интуиция решительно била тревогу, мол, не делай этого, парень, не делай. Я решил повиноваться приказам своего тела и принялся слушать, как стуки, раз за разом становясь агрессивнее, нарушали гробовую тишину в комнате. Конечно, гробовая тишина звучит крайне преувеличенно. Как только гость пропал и все звуки закончились, он закрепил меня в свои сладкие объятия, погрузив в беспамятство. Я сделал это. Пролетело у меня в голове перед тем, как сознание улетело в царство Морфея. Очнулся я в 13 часов дня. Голова жутко гудела, а во рту был сушняк. Были бы деньги, то переехал бы отсюда к хренам. Выругался я, вставая с закисшими глазами с кровати. А затем направился на кухню за стаканом воды. Когда в руке оказался стакан с желанной жидкостью, половину которой я тут же выпил, и глаза кое-как продрались, перед взором пролетели события прошлой ночи. Тот страх, который я тогда испытывал, пронзил мое тело, и сонливость улетучилась. Решив обдумать свои дальнейшие действия во время следующей ночи за компьютером, я направился в свою комнату, где он, собственно, и был. Когда компьютер уже был в метре от меня, мой взгляд упал на область пола перед окном. В горле застрял крик, а стакан с водой вылетел из рук и разбился об пол. Причина непонятного запаха теперь была ясна. Прямо перед моим окном были грязные следы от ног, словно там кто-то стоял. Что было бы, если бы я повернулся в ту ночь?